все никак не могут понять, что плечи поднимать при дыхании вокальном это не пойдет, потому что таким образом вы зажимаете все, что можно, и не можете взять нормальный полноценный вдох. Вдыхаем, как будто мы чихаем, это получается помогает нам взять быстрый, короткий, эффективный, максимально мощный вдох. Ну и последнее, самое важное, из-за чего, собственно, это видео я решила вам записать, это задержка. Задержка дыхания. Когда мы с вами набираем много воздуха, он тут же вылетает по той причине, что организм не перекрыл выход. Для того, чтобы вы дали организму возможность настроить подсвязочное давление. И уже им потом аккуратно, плавно руководить. Не нужно делать все сразу.